вы были. видели тех, которые привезли? Были, просто разобрали. Короче, реальность наша. Вот и вот. И вот мы не бомбим. Мы не бомбируем мирное население. Вот вам. Не бомбим мирное население. Да, конечно, совсем не мирная машина была. Вот тут частные дома были. Тут жили явно не мирные люди. Пиздец просто.